Сегодня мы поговорим о аллергическом кашле с комментариями врача-аллерголога. Для начала подпишись на канал, нажми на колокольчик и в конце поставь лайк, так больше людей увидит это видео. Спасибо, друзья, за вашу поддержку и спонсорство. Наша команда очень вам благодарна. Все варианты помощи в описании к видео. На платформе Boosty вы сможете оформить подписку и помочь каналу развиваться и радовать новым контентом. Ну, тогда начнем. Аллергический кашель. Есть мнение, что есть особый звук, который каждый хороший аллерголог должен узнавать на слух, потому что это аллергический кашель. Поэтому родители просят ребенка покашлять на приеме, пытаются изобразить кашель во время аудиоконсультации, а потом с надеждой спрашивают: «Ну что, аллергия или нет?» Давайте разбираться, можно ли по звуку кашля узнать о наличии аллергии. Кашель – это рефлекс. Рецепторы, которые его запускают, находятся на большой площади. Это задняя стенка глотки, гортань, трахея, бронхи от самых больших, главных, до 5-6 деления. Сам кашель появляется следующим образом. После обычного или глубокого вдоха закрывается голосовая щель, структура в гортани, которая регулирует поток воздуха, благодаря которому мы говорим, а не шепчем, поем и кричим с разной громкостью и тональностью. В результате воздух оказывается в закрытом пространстве, а дыхательные мышцы уже начинают мощный выдох. Давление воздуха повышается и голосовая щель открывается. Происходит быстрое движение воздуха наружу, которое позволяет вытолкнуть из дыхательных путей все, что там находится. Будь то инородный предмет, слизь, мокрота. Если ничего лишнего в дыхательных путях нет, но кашлевые рецепторы раздражены и посылают сигналы, кашель все равно будет протекать по этому механизму. Часто при кашле на один вдох приходится несколько циклов. Мы вдохнули, щель закрылась, давление воздуха поднялось, щель открылась, начался кашель, щель закрылась до окончания выдоха, давление оставшегося воздуха опять поднялось, щель открылась, и так несколько раз. Также может быть, что сразу после выдоха произошел вдох и все повторилось снова. Звук кашля будет отличаться в зависимости от того, есть в дыхательных путях слизь, мокрота, инородное тело или там чисто. Но в любом случае кашель будет задействовать одни и те же структуры, то есть воздух при кашле от раздражения глотки, верхние дыхательные пути. Все равно будет начинать свое движение из легочных альвеол через бронхи, нижние дыхательные пути. При кашле, сопровождающем аллергические заболевания, чаще всего встречаются два вида кашля. Первый связан с образованием слизи на слизистой оболочке задних отделов носа. Эта слизь не вытекает из носа, а стекает по носоглотке. Это и вызывает кашель. При этом она часто откашливается, и эту слизь легко спутать с мокротой. При других причинах воспаления слизистой носа слизь тоже будет образовываться, то есть кашель будет таким же. В этом случае по кашлю никак не понять, есть аллергия или нет. Второй вариант кашля у аллергиков – это кашель, связанный с образованием вязкой мокроты в бронхах на фоне аллергической бронхиальной астмы. В этом случае мелкие бронхи склонны к спазму во время выдоха, а значит, как мы уже понимаем, и во время кашля. В этом случае мы слышим характерный свист. Но если астма не аллергическая, то вязкая мокрота тоже образуется и бронхи тоже склонны к спазму, то есть звук связан с астмой, но не с аллергией. Может быть свист без астмы? Конечно, особенно у детей. У детей столько же порядков, то есть ветвлений, бронхов, сколько и у взрослых. То есть бронхиальное древо растет не как настоящее дерево, когда веточки появляются постепенно, а сразу со всеми ветвями, но миниатюрными. Поэтому у детей диаметр бронхов очень маленький, а чем меньше диаметр, тем меньшая скорость выдоха вызывает бронхоспазм. То есть ребенок может кашлять со свистом без всякой астмы, просто из-за особенностей анатомии, которые пройдут по мере роста. Конкретный пациент, а чаще родитель пациента, может отмечать, что у него бывает разный кашель, но это ненадежный и очень индивидуальный признак. Слизь может стать более жидкой из-за большого количества потребленной жидкости, особенностей конкретной инфекции и даже погоды, температуры и влажности воздуха. К
тому же разные люди кашляют по-разному. И то, что именно для вас необычно, нормально для другого. Отправляйте пост друзьям, родным и близким. Эта информация будет всегда актуальна. Будьте внимательны к своему здоровью и не забывайте вовремя проходить контрольные исследования, если это требуется. Обращайтесь за помощью к грамотному специалисту и никакого самолечения. На этом все. Здоровья и удачи вам, друзья!